Всем привет, подписчики и гости канала. С вами канал Огород в ведрах. Пришла осень, наступают холода, сырые дождливые дни. И многие взрослые и дети начинают болеть простудными заболеваниями, бронхит и даже пневмония. Есть очень хорошие средства для лечения кашля. Эта смесь делается из алоэ и меда. И сейчас я приготовлю такую смесь. Вот я вырастила алоэ, ему уже 3 или даже 4 года. Как раз такой алоэ годится для приготовления этого лекарства. Я расскажу и покажу, как я делаю, как делала еще моя бабушка. Очень простой рецепт. Отрезать листья алоэ, помыть, просушить. И нужно завернуть в темный непрозрачный кулек и положить в холодильник на 1-3 дня. Потом я беру листок и разрезаю его вдоль. И ложкой соскребаю одну мякоть с листа с обеих частей. Мякоть легко отделяется от листа. Но можно еще лист алоэ пропустить через мясорубку. Потом смотрите, что получается. Мякоть, конечно, получилась большими кусками. Но это мы можем легко исправить, когда добавим меду. Все нужно смешивать в равных пропорциях. У меня получилось где-то 4 полных столовых ложки мякоти алоэ, и меду возьмем тоже 4 столовых ложки полных. А теперь, чтобы не было больших кусков, я беру венчик для взбивания и взбиваю алоэ с медом. Взбиваю я до однородной массы. Получилась вот такая смесь. Выливаем эту смесь в стеклянную баночку и храним в холодильнике. Только хранить долго такую смесь не рекомендуется. Ее нужно использовать в течение недели. В интернете есть множество рецептов из алоэ с медом. В эту смесь еще можно добавить вино или спирт, но я не добавляю. Моя бабушка вообще ела это алоэ без ничего. Отломала листок и жевала себе. И никогда не болела, и умерла в 90 лет. А я желаю вам всем крепкого здоровья. Выращивайте алоэ, делайте чудо-средства от разных заболеваний. Ну, на этом я заканчиваю свое видео. Кому было полезно видео, поставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Всем пока, до новых встреч в новых видео.